как этот процесс. Да, кашляйте. Все, пошел. Надо язык попробовать. Да. Сядьте! Что делаете? Не бейте его, держите, просто держите. Руку хватает. Тихо, нарушите работник. Осторожно. Ты чуть не задушил его. Охуеть. Охуеть. Бля, почему на меня кинулся? Господа, самолет находится в движении, увиденная просьба занять. Что он кинул? Он где-то задушил. Я видел, он а я знаю. Блять, ну сейчас мы... Осторожно. Я ремень принесу. Давай ремень. Как ты его видишь? Да я понял. Я просто видел. Он маской вас начал. Я не понял, чем, но чем. Он маской начал вас, резинкой от маски. Что нам оторвало? Пуговица. Господа, самолет находится в движении, увиденная просьба занять свои места и застегнуть ремни безопасности. Садитесь. Вам придется пояснение давать. Сейчас Мы будет опоздаем полиция. сейчас крайне на встречу. Это просто вообще... Там пол. Вот эта коробочка тоже. Что в ней мы не знаем, мы не стали ее даже открывать. Ну, тут, дай я просто Вот эту вот коробочку возьмите, пожалуйста, тоже, это его. не тряпку хотя бы. Не тряпку, а маску. Да вот это все, что валяется ради. И коробочка тоже. Тоже его? Да.